Вы дома-то часто готовите, нет? Если честно, не часто. Почему? Мишля. Потому что стараемся держать форму. Так. А это Да очень ладно, калорийно. правильно приготовленный чак-чак никак не влияет на форму. Нет, правильно приготовленный как раз-таки правильно влияет на форму. Здесь, но вы же не актер, вы же режиссер, вам же не надо быть там на сцене, поэтому... Кто сказал? Может, я еще не распрощался с мечтами быть актером, и я жду своего режиссера. Здравствуйте, уважаемые телезрители, и сами сіз Кадерле Дуслар. В эфире программы «Секреты татарской кухни». И сегодня у меня в гостях молодая, творческая и невероятно талантливая семья Зайниевых Ильгиз и Резида. Давайте приветствуйте. Здравствуйте. Как дела у вас? Все отлично. Так, ну я смотрю, вы в гости знаете, как нужно ходить, не с пустыми руками, по всей видимости. Обязательно, обязательно это куштяныш. Вот Резида приготовила чак-чак, и сегодня будет учить вас. Да? Прям, Да. вот прям сама Прям вот приготовила. такой чак-чак, да? А я принес вам пригласительный на спектакль «Театр Камал». Ай, спасибо большое. Спасибо, Рахмат Ждёт. Спасибо огромное. Ильгиз Зайниев, драматург и режиссер. Родился в деревне Хараса Аксубаевского района Республики Татарстан. Окончил Казанский государственный университет культуры и искусств по специальностям актер драматического театра и режиссер драматического театра. Курс Фарида Бекчентаева. И сразу был принят в труппу Татарского государственного академического театра имени Камала. Один из самых популярных и востребованных татарских драматургов. По его произведениям поставлено более 30 спектаклей. В последние годы Ильгиз Зайниев активно пробует себя как режиссер. Им поставлены спектакли «Любовь бессмертная», «Нахабят ФМ» и «Дольше века длится день», «Очарованный танцем», «Ричард III», «Галия Бану» и другие. Лауреат конкурса «Новая татарская пьеса» и республиканской премии имени Мусы Джалиля. Резида Зайниева, поэт-переводчик. Родилась в деревне Арбор Балтасинского района Республики Татарстан. Окончила факультет татарской филологии КФУ. Работает в театре Галяскара Камала. Что будем готовить сегодня? Вы сказали, что вы научите нас сегодня чак-чак готовить, нет? Да, чак-чак это к чаю. Но так как здесь мужчины, мы будем готовить курицу татарскую. Бурай белян тутарылган таук. Борай, блин, тут орлан, того. Да. Курица, фаршированная полбой. Ильгиз, я предлагаю вашей семье немножко сегодня поменяться, да? Если в театре обычно вы режиссер, то мне хочется, чтобы на нашей кухне сегодня Резида была режиссером. Ну, наконец-то. Наконец-то! Ура! С удовольствием. Никто не против, да? Да. Супер! С чего мы начнем, скажите? Я займусь чак-чаком, а вы будете готовить курицу. Как мы можем помочь в этом деле во всем? Я готовлю плохо, предупреждаю сразу, но я буду стараться Значит, вы максимально. будете делать соус. А вы знаете, что, между прочим, соус – это очень ответственная функция, и это очень важно во всех блюдах. Так, хорошо. Ну да. А Ильгиз будет резать лук. Да. А я сама буду делать тесто. Из чего делаем тесто, Резида? Ну, как обычно, из яйца, муки и разрыхитель. И хорошее настроение. О, это вот самый главный ингредиент. Ну что, давайте приступим. Все, давайте. Я уже Давайте. начал. Ну, у меня, конечно, сразу вопрос возникает. Кто обычно у вас в семье дома готовит? Готовит Резида. Так, почему? Потому Во-первых, что я всегда дома. она всегда дома. Во-вторых, она вкуснее это делает. Так. Обычно, если я что-нибудь приготовлю, то это могу есть только я. Все ясно, понятно. А я сама больше классические блюда готовлю. Какие? Почему-то. Например, Манты, бялиш. балеш, котлеты с картошкой. А бялиш у вас это как, ну вот, в любой день вы можете приготовить бялиш? Любой день по только... настроению, да. Да? Нет, просто у нас в семье, вот, ну я не знаю, у нас так повелось, что вот 8 марта мы всегда бялиш готовим. У меня папа готовит, причем всегда. Ну, Ильгиз в первый год женитьбы приготовил треугольник на 8 марта. Так. Ну, это было размером балеш. Это было примерно как бялиш, да, по размеру? Я не знаю, как я съел. Ну, это же в первый год. Но больше такого не Совместно. было. Больше этого не повторялось. Вы все-таки, я так понимаю, любители больше татарской кухни, да? Любимое блюдо из татарской кухни какое? Ну, в принципе, наверное, суп. Какой? Лапша. Лапша. О, У нас всегда лапша. это же здорово. Да. Есть такая поговорка,
я не знаю, раз в сутки суп должен быть в желудке. Вот, не знаю. Да. Знаете ли вы об этом или нет? Ну да. Хорошо. А у вас, Резида, какое? Мне больше вторые блюда. Я рыбу люблю, например. Так. Даже на завтрак, в обед и на ужин могу. Вопрос Так. такой. Скажите-ка мне, пожалуйста. Надо пожарить лук. Надо, давайте пожарим. Сейчас я налью масло. Мгм. Я думаю, вот столько будет достаточно. А где вы познакомились? Очень интересный вопрос. Когда? В каком году? Мы познакомились в 2009 году. 10 лет, кстати, наше незнакомство. О, Да. В феврале. юбилей. Мы познакомились в театре. Так. Это был творческий вечер какого-то писателя. Я пришла как зритель. Ильгиз как раз приехал Из Москвы, из да. Москвы. И у нас были общие знакомые, и они нас познакомили. Так, прям там, да? Да. Прямо там. Наши друзья выступили на сцене. Я вышла к ним. В фойе там стояла толпа моих друзей. Среди них был молодой человек. Я сразу увидела его и подумала, что за странный человек тут стоит среди них. Волосатый, бородатый. Это первые мои мысли были о нем. Хорошо, Ильгиз, ну тогда вопрос к вам. Когда вы первый раз увидели Резиду, что вы о ней подумали? У Первое меня, впечатление. у меня как раз наоборот было. Она спустилась, мы стояли в фойе, а она спускалась с балкона в фойе. И когда я ее увидел, я понял, что, скорее всего, это она. С которой я потом через 9 лет буду готовить курицу с полбой. Да, ну слушайте, замечательная история. Ну что, у меня лук готов. Надо смешивать, наверное, Да, с полбой, да? сейчас надо с полбой перемешать. Так, давайте я буду это делать. Это у нас начинка для курицы, это да? есть, да. Ильгиз, вы у нас актер, режиссер, драматург, сценарист. Как к этому вообще пришли? В какой момент вы поняли, что вы хотите заниматься именно этим? Ну, я с самого детства этим и занимался. Я Так. в школе играл, пел, потом начал писать еще в школе. В старших классах начал писать для театра именно пьесы, и потом поступил в театральный, на актерский, и продолжал писать. На втором курсе у меня вышли первые премьеры в государственных театрах. Это сначала в Уфе, в театре НУР татарском, потом здесь, в татарском ТЮЗе, потом уже в конце 2006 года вышла премьера в Камалском театре. Начинаем. Так, давайте будем фаршировать. Так, Так. Делать я, да? По Я всей понимаю. видимости, да. А что было дальше? Вам сколько лет было тогда, получается? Второй курс? Это ну, 18, первые 18. спектакли вышли, 18 лет мне было. Вы были самым молодым, наверное, нет, драматургом? Да, наверное. Как дальше? Что вы Ну, делали? дальше я продолжал учиться на актерском факультете, писал пьесы, они потихоньку ставились в разных театрах Татарстана, Башкирии, Оренбурга, потом уже Казахстан на разных языках. И вот закончил актерский факультет учиться, уехал в Москву, поступил в литературный по драматургии учиться. Но Так. там я недолго, там полгода проучился, решил все-таки вернуться и продолжить актерскую деятельность. Я был уже зачислен в труппу театра имени Галискара Камала и приехал сюда и начал работать в театре актером. И вот тогда вот как раз вы познакомились, да? По всей видимости? Да, Да, он в этот приехал. год я приехал, в середине сезона, получается, все роли уже были распределены на сезон. У меня были только старые массовки, которые со студенчества еще оставались. И я ходил, сам себя занимал. Обеспечил работой. Работой, Так. да. Потихоньку начал как-то режиссурой заниматься. Так. Какие-то вечера там творческие, концерты. Сначала сценарий писал, потом сам же их начал режиссировать. Потихоньку и добрался до студентов, начал преподавать, потом со студентами делал спектакли, потом уже на большой сцене Камалского театра поставил спектакль. И вот после этого стал больше режиссером, от актерства отошел. И теперь вот я режиссер. Резида, ну я смотрю, у нас начинка уже на месте. Что делаем Да. дальше? Нужен соус. О, это тот гениальный соус, который намутил я. Ильгиз, ну такой вопрос. Вы сказали, что вы начали уже ставить Да. пьесы в театре Камала, но там всегда же есть главный режиссер, который позволил Обязательно. просто. Обязательно, да. Как так вышло, что он разрешил?
Ну, вышло так, что главный режиссер театра — это мой педагог. Мы стали вместе преподавать на курсе. Он был мастером, ну, я вторым педагогом. И на курсе я начал какие-то отрывки сначала, потом спектакли делать. И уже, когда было видно, что я что-то из себя представляю, тогда мне дали разрешение поставить. Потом поступил на режиссерский, опять-таки, к нему, в Хартравкачу, и параллельно учился и работал. Здорово. А получается, это какой спектакль это был, который вы поставили? Это, ну, первый спектакль на большой сцене. Это была пьеса «Любовь бессмертная» Аркаила Зайдуллы про 1937 год, про единственную в мире женщину-мусульманскую судью Мухлису Бабинскую. Так, Резида, что у нас с курицей? Курица готова, в рукав нужно. Рукав? Да. Хорошо, у меня есть. Это специально для запекания. Чтобы курица не вывалилась с другой стороны, Не убежала. у нас есть степлер. И очень простым способом мы просто хоп, хоп. Ну, если вдруг кто-то не может там дома найти специальные хомутики, такие специальные продаются, да, ну, можно всегда выйти из ситуации вот таким вот способом. Ну что, ребята, мне... Вот, ну честно, я смотрю на это, и мне кажется, что это должно получиться очень вкусно, если у нас только вся полба оттуда не вывалится. Так, противень, наверное, нужен, а? Да, Так. нужен противень. Да, вот такой подойдет или нет? Отлично. Супер, давайте. Да, давайте его туда. И вместе. Хоп. Бисмилляхи. Вот. Знаете, у нас не курица, а конфетка прям какая-то получилась. Да, новогодняя. Резда, ну что мы теперь с курицей? В духовку? В духовку, да. Сколько градусов, сколько минут? 220 градусов, 40 минут. Отлично, супер. Я тогда сейчас пойду поставлю. Друзья, а вы не переключайтесь. Сейчас будет реклама на ТНВ, и через несколько минут мы вернемся и продолжим. Курица, фаршированная полбой. Прайвлян тутырган тавок. Для начинки смешали обжаренный на растительном масле репчатый лук с отваренной полбой. Нафаршировали курицу и обмазали ее соусом из аджики и майонеза. Поместили в пакет для запекания, выложили на противень и отправили в духовку на 40 минут. Друзья, ну что ж, мы вернулись. Это секреты татарской кухни. Я напоминаю, что у нас сегодня в гостях прекрасная семья Зайниевых, Ильгиз, Резида. Чем мы занимаемся дальше? Делаем чак-чак. Хорошо, что У нам нас для этого тесто нужно? уже готово. будем раскатывать, Да, Раскатываем, будем да. сейчас раскатывать. Ильгиз, ну, вопрос просто возникает сам собой. Не хотелось ли Резиду пригласить, там, ну, не знаю, в свой спектакль в качестве актрисы? Нет. Почему? На самом деле, мы после первой встречи, была вторая встреча с перерывом в месяц, и 2 недели. в КФУ задумали сделать «Студ весну», и Татфак пригласил меня в качестве режиссера. И там Резида играла в этом отрывке роль. И он все понял. После этого Да. вы все поняли, да? Ну вот я считаю, что каждый должен своей профессией заниматься. То, чему учился, хотя если бы Резида поступила в свое время учиться, наверное, она смогла бы стать актрисой, но и слава богу, что не стала. Да. Мы потеряли хорошего поэта и переводчика. Так, вот, Резида, теперь давайте-ка о вас поподробнее. Хороший поэт и хороший переводчик. Давайте. Да. Ну, Расскажите про свою профессию. давайте я немного расскажу, потому Да. что про Давайте себя без- говорить всегда неудобно. Ага. Зато про любимую супругу всегда приятно. Да. Резида, она поэт, Так. тоже писала с детства, печаталась. Она поэт от Бога, она очень легко пишет. Ох. Она никогда не сидит, не думает, а там что-то не сочиняет, и стихи приходят сразу вот целиком. Серьезно? И потом, когда... правда? Да. Это правда. Нет, я просто же сейчас... Я Я же просто так не отстану, я же попрошу продемонстрировать. Я это. просто ленивая, я не могу долго сидеть. Да. Поэтому хочется быстрее написать. Она да? пишет свои стихи и теряет их по всему дому, в телефонах старых. А что-нибудь из непотерянного? Ну, я не могу не попросить прочитать. Ну, как мать, я расскажу стих про своих детей. Так, интересно. Мин бәхетнең күзләренә багам, кочагыма алам иркәлим. Бу дөньяның бөтен яме, гаме синдә балам, синдә икән бит. Зур күзләрен ачып елмая ул, бар дәләңә өр-яңа. Үз-үзеңә бүләк ясыйм дисәң, бала тудыр икән дөньяга. Әфәрин! Рәхмәт. Да, вот
Ну, вот когда Резда начала работать в театре, ее администратором, она начала переводить тексты для сайта, ну, вообще все тексты, которые в театре рекламные все. На татарском. Да. Так. Писалось все на русском. Ну, не все, что писалось на русском, переводил Резда. И потом, когда Фарид Равкач увидел, что она умеет это делать, он пригласил ее в качестве переводчика для спектакля, который теперь уже можно назвать легендарным. Пьеса Иона Фоссе «Однажды летним днем». Это норвежский автор, который объездил, наверное, там полмира уже по всем фестивалям. И первый перевод она сделала для Фарид Равкача. Потом уже как-то я начал привлекать, когда уже увидел, что она действительно может. Я начал с ней работать, она перевела для меня Ричарда Третьего. Потом в Альметьевском театре мы поставили пьесу Ярослава Полиновича «Земля Эльзы», тоже в переводе Резды. Потом, что вот последнее, это Чингиз Айтматов «И дольше века длится день». Ну, в общем, у нее больше, около 10 постановок по разным авторам, там немецкий Хайнер Мюллер, очень сложные тексты. Я даже не понимаю, как она это делает. Да. Некоторые, причем не в прозе, а в стихах все это, большинство из них надо переводить. Сложнее. Да, это очень сложно. Где надо соблюдать и количество строк, и смысл, и размер, и если есть и рифму. Ну, короче, вот это, ну, легче написать пьесу, чем переводить на самом деле. Я смотрю, тут я одна работаю, да? Нет. Может, вы мне поможете? Да, конечно, да, поможем. Давайте берем на... А масло уже надо включить, разогреваться? Да. Все, супер. Ильгиз, ну, такой вот совет от режиссера для простых зрителей. На какие постановки в Камала точно стоит сходить и посмотреть обязательно? Самые интересные какие-то. Ну, так как я работаю в этом театре, конечно же, я скажу, что надо ходить на все спектакли. Да, ну, понятно. Но если нужен совет, я бы, так как у нас 21 век, я бы посоветовал, прежде чем идти на спектакль, чуть-чуть про спектакль почитать, просто узнать, ну, подходит этот спектакль для вас или нет. А у вас есть какие-то любимые прям? По крайней мере, в этом сезоне. Если брать этот сезон, у нас в этом сезоне вышло, так, 2 премьеры вышло. Это Чингиз Айтматов «И дольше века длится день». Но это мировая литература, мощная, сильная литература. Для тех, кто приходит в театр для серьезных тем, чтобы прийти, действительно подумать вместе с актерами, вместе с постановщиками на какие-то важные темы жизненные. А если хочется в театр прийти, с одной стороны отдохнуть, с другой стороны вроде бы культурно и тоже какие-то мысли услышать, увидеть, то это «Бию пари», «Очарованный танцем», моя пьеса в моей же постановке, композитор Эльмир Низамов и балетмейстер Салима Аминова, автор стихов Резда Губаева. И, конечно же, я порекомендую последнюю постановку в Камалском театре, буквально на днях, вот вышла премьера. Это постановка главного режиссера Фарида Равкача Бекчентаева по пьесе Мансура Гилязова. И спектакль называется «Живы ли вы? Исян Мсис». Это опять-таки для, ну, такой серьезный диалог со зрителем. Масло у нас уже, мне кажется, нагрелось до нужной температуры. Все мы нарезали. Давайте жарить уже. Не могу. Давайте жарить. Так. Резда, а ты для каких-нибудь, ну, не знаю, татарских исполнителей, может быть, вокалистов пишешь стихи или нет? Да, есть у нас песни. Вот с Эльмирой Калимониной у нас есть песни. Да? 2 даже. Ничего себе, какие? Ну, конечно, это изначально писалось для спектакля Ильгиза. Это песня «Минсина Худайдан Срадам» и «Кутамсина». И не только для нее, конечно, у нас... Илюся Хужина сейчас поет. Илюся Хужина поет, Алина Шарифжанова, Ильгиз Закиев. И Машев пел. И Машев пел, да. Ну что, наши тесто мы обжарили. Получились вот такие вот заготовочки. Ну это же еще не чак-чак. Ну да, нам нужен сироп. Нужен сироп. Так, из чего мы его делаем? Сироп делаем с меда и сахара. Отлично. Надо просто... Да, ставить сюда.
Вот. И сахар. Ильгиз, каким качеством должен обладать хороший режиссер? Мне кажется, любой творческий человек, тем более, если твое творчество связано, ну, то есть, если ты не художник, который у себя дома сидит и один рисует. То есть у нас эта профессия связана с работой с людьми, и поэтому, мне кажется, это самое важное, это уметь понимать людей и уметь находить общий язык с людьми. Это в первую очередь. И, конечно же, ну, профессиональные какие-то базовые данные. Ну, в режиссуре. Да, понятно. в режиссуре. Так, ну что, нам это все надо перемешать теперь, Да. да? Так, у меня есть такая посудина. Подойдет тоже? Да, подойдет. Супер. Так. Вот таким вот образом чак-чак сейчас будет превращаться в настоящий чак-чак. И запахи такие, все. Мед, да. Так, все как вкусно пахнет, да, ребята. Перемешаем все. Так, в такую тарелочку нормально будет, если мы соберем? Да, очень хорошо. Хорошо. Да. Слушайте, друзья, ну я думал, что чак-чак это что-то невероятно сложное, какое-то блюдо, что на это нужно потратить 3 часа как минимум, а в итоге мы хоп-хоп-хоп и за полчаса все приготовили. Вы дома-то часто готовите, нет? Чак-чак. Чак-чак, но, если честно, не часто. Почему? Не шля. Ну, потому что стараемся держать форму. Так. А это да очень ладно, калорийно. правильно приготовленный чак-чак никак не влияет на форму. Нет, правильно приготовленный как раз-таки правильно влияет на форму. Я Ильгиз, же- ну вы же не актер, вы же режиссер, вам же не надо быть там на сцене, поэтому... Кто сказал? Может, я еще не распрощался с мечтами быть актером, и я жду своего режиссера. Актер Зайниев не хочет сыграть в спектакле у режиссера Зайниева? Попробую- В пьесе, Не, написанной Зайниевым. драматургом Зайниевым. Так уже делали, Так. а все, что уже делали, если ты начинаешь это повторять, это будет выглядеть, он за ним повторяет. Чак-чак. Яйца взбили, добавили разрыхлитель и, постепенно добавляя муку, замесили тесто. Раскатали тесто в пласт, разрезали на ленты шириной в 1,5 сантиметра, а затем эти ленты нарезали поперек на небольшие кусочки. Тыш. Обжарили тыш в большом количестве растительного масла и смешали с сиропом из растопленного меда и сахара. Все хорошо перемешали, выложили на блюдо и, смачивая руки в холодной воде, сформировали чак-чак в форме горки. Ну что, друзья, пришло время пробовать, наверное, то, что мы сегодня с вами приготовили. Начнем с курочки. Я начну с полбы. Чувствуется мой фирменный соус, который я делал сразу. Нет, это очень вкусно. Да. Это вкусненько прям. На. Очень вкусно. Дома часто это делаете или нет? Ну, курицу готовим часто, да. Да? Ну, по-разному. По-разному. Понятно. Готовьте чаще. Это вкусно, прям невероятно. Ну что, будем пробовать чак-чак? Конечно, будет. Будем. Что вы так засомневались-то, в конце концов? У нас все как полагается, смотрите. Чаечек, все должно быть вкусненько, вкусненько. О, можно я прям... я откушу. Вы не против, если я откушу? Так. Какая вкуснотища, какой он воздушный какой-то такой, легенький. Еще и хрустит. Это очень вкусно, серьезно. Ребята, я что вам хочу сказать? Во-первых, я надеюсь, вы сегодня чувствовали у нас себя как дома. Это так или нет? Да. Мы старались создать такую атмосферу. Взамен мы получили просто очень вкусную курочку, очень вкусный чак-чак. И спасибо вам огромное за это, за то, что вы там пришли. Вот на этой хорошей, позитивной ноте я хочу сказать вам огромное спасибо. Приходите к нам еще в гости обязательно, мы будем вас с нетерпением ждать. Ну а с вами, друзья, мы увидимся в воскресенье в 11:30 на телеканале ТНВ. Это были секреты татарской кухни. Салбол! Если вы не успели записать рецепты наших блюд, мы ждем вас в нашей группе ВКонтакте. А также не забывайте подписываться на наш канал на Ютубе. Благодарим ресторан «Печь» за предоставленный интерьер и помощь в организации съемок.
faydalı